Папа, как кашляют обезьяны? Как кашляет обезьяна? Мы совершили революцию в удобной форме, с приятным вкусом. И самое главное, мы добавили эхиноцею, которая повышает иммунитет. Сегодня мы изобрели средство от кашля заново. Мукалсан – средство от кашля с поддержкой иммунитета. Саше со вкусом банана и жевательная таблетка со вкусом малины. Мукалсан, поэтому мы не кашляем.